Народ, всем привет! Сегодня Тигуан. Так, сейчас покажу пробег. Не надо же, в принципе. Вот смотрите, 28 855 километров. У меня как бы где-то, наверное, километров 500 назад началось вот такое вот как бы дела с заслонками климат-контроля. Вот слушайте, я переключаю. Вот еще раз напоминаю. Получается, при 30 на 9 ТО тысячах я звонил к официалам. 23 тысячи, как бы сказали. Ну, я, короче, решил забить этот болт на все это их обслуживание. Сделаю сам, масло уже купил. Только что не буду менять свечи, потому что в 15 меняли. И не буду, получаться, они мне сейчас сказали, что будет замена тормозной жидкости. Тоже не буду делать. Сделаю в 45, когда будет. Поменяю масло в ДСГ сразу. Ну, на другом сервисе. А все остальное сделаю сам. Куплю, как бы, эти все, как бы, оригинальные масла все. Думаю, сделал все сам. Не вижу смысла, еще раз говорю. Деньги такие переплачивать. Не то, что, как бы, блин, зажал. Не зажал, просто, как бы, я уже сталкивался со всеми этими гарантийными случаями новых автомобилей, как бы. Потому что у меня и на одном, как бы, новом автомобиле были случаи, блин, меня там прям выгоняли, можно сказать, прям из салона. Бумаги пихали, машину дверь закрывали, вот так, как бы. На Солярисе у меня на новом тоже там было в жару, когда начинаешь быстро рулем крутить. Там начинал заприкусывать. Тоже приехал, машину оставлял, сказал, мы там крутили всем салоном ее. Блин, целый день крутили, ничего, все нормально. Ну, как говорится, ничего не доказать, это все бесполезно. Деньги на ветер. И еще одна причина, как бы, ну, была уже BMW. Если кто смотрел, X3 с нуля тоже брали. Продали, там что-то 125 вроде тысяч было. Вообще ничего не делали. Там свечи вот иридиево стояли, и даже ни разу нафиг их не выкручивали. Но здесь я буду, как бы, поменять их. Ну, я считаю, что через 15 тысяч это меняется обычные свечи, но никак не иридиевые. Там я даже не откручивал, не знаю, что было, но на диагностику заезжали, на профильную, с диагностическим оборудованием BMW, проверяли, никаких пропусков, ничего не было. Но она вообще, как бы, нормально. И она, еще раз говорю, ездила BMW с первого дня на 92-м бензине. Ничего не было, никаких ни пропусков, ничего, еще раз говорю. Ну, бензин, ой, мы заливали масло нормально там, как бы, от BMW. Ну, не от BMW, там что-то, мобил было, ну, рекомендовано BMW. Как бы сам я тоже все обслуживал до самого конца. И решил на это тоже болт забить, потому что, блин, деньги переплачиваешь. Правильно люди говорят, отнесешь сейчас 23, в итоге следующее, то оно еще дороже там будет вообще, а 60 вообще там, блин, наверное, 60 тысяч возьмут. И получается вся вот эта экономия на бензине, эти 8,5 литров, когда она у тебя ест, и в итоге ты туда же и унесешь. С никакого смысла не вижу. И еще раз, и получается, наверное, буду кататься до 100 тысяч, потом продавать. Ну, наверное, давно у меня все машины по 20 тысяч было, вот я все по 23 продавал. Сейчас вот 30. Как бы я думаю, что я еще, наверное, на этой машинке все-таки я поезжу. Вроде она мне зашла. Ну, еще раз говорю, буду сейчас сами обслуживать. И, в принципе, я вот с этой причиной, у меня еще нету 30 тысяч, как бы я мог, в принципе, съездить и по гарантии это все сделать. Но я просто знаю, что будет, потому что у меня на Ситрене, ой, не на Ситрене, на Солярисе тоже там климат был, и там тоже такие разлуки начались, но они были тише, не дождался вот таких. Тут все они больше и больше прогрессирует. Я просто, ну там не было вот этой вот защитки, вот этой вот, вот этой вот. Я думаю, я сейчас просто ее сниму сам. Посмотрим сейчас там, что винт, шуруп или что там.
под торкс или под отвертку. И получается, ой, думаю, там такой же смысл, как бы и что на Солярисе был. Заслонку найду, где просто ВДшкой фырнули, помажу там. Смазка какой-нибудь у меня, смазка есть. В принципе, думаю, из-за этого ехать у меня получается до автосалона 50 километров в одну сторону. Думаю, туда-обратно сотку ехать, день терять. Да еще и ладно бы, сейчас, получается, позвонишь, назначат время, к этому времени надо приехать, может быть, вечером. Делов и так много по дому. Получается, все равно время потеряю. Я еще раз говорю, не на то забил болт. Так что, думаю, сейчас быстрее, наверное, сделаю сам. Ну, давайте сейчас схожу, значит, посмотрю, что там есть. Начнем. Ага, там торкс. Вот, взял торкс. Видно, не видно. 20-ка, короче. Сейчас посмотрим. Да, 20. Любят немцы эти 20 торксы. Все шевелится. Так, одной рукой не удобно. Сейчас сниму. Дальше покажу. Вот все легко. Вот получается, она так стояла. Вот здесь сначала снизу дергаете. Вот здесь снизу. Немножко оттягиваете, она вот так вот отходит. Вот так вот. И потом вот здесь вот. И по краю. Все проходите. Просто вытаскиваете и все. Вот сейчас я главное туда выдрать. Вот все. Вот скрепочки. Сюда пока в сторонку. Зацените, какой мангальчик соорудил. Теперь надо нам найти заслонку. Тут, наверное, думаю, не так просто будет, как на Солярисе. Так, давайте зажигание включим. Проводочки. Где же ты? Давайте попереключаем. Так, сейчас схожу за фонариком, гляну. Вот снял такой воздуховод, который в ноги шел. Сейчас туда посвечу. Вот сервопривод 1, 2, там дальше 3. И это я как понял, вот еще один. Это как понял, тут же ведь спереди-то две зоны, получается, и с той стороны надо снимать. Также смотреть, там тоже так же будет. Сейчас вот крутану. Климат. Что-то ничего не шевелится. Что-то не шевелилось. Сейчас крутану, посмотрите. Вот видите, заслонка пошла. Неудобно тут. Вот видели, заслонка пошла. Приводы вот эти вот шевелятся.
Но они вот все сухие. Здесь сухо. Ну туда вот в одну заслонку, может быть, я туда попаду. Туда. На сам вал. Другие, я думаю, наверное, нет. Ну попробую сейчас вот здесь чисто пройдусь. Изменится что-нибудь или нет. Здесь разобрал также. Снял защиту. Тут все, тут вот даже есть смазка. С пассажирской стороны. Туда залез, ну не показать, там фонарик не добирает. Там тоже все нормально. Ну туда тоже брызнул. Здесь тоже все смазка есть. Сейчас покажу с той стороны. Снял всю вот эту пластмассу. Она лежит целиком. Магнитолы, воздуходувки, все вместе целиком идет. И от панели пластмасса. Искал, где заслонка верхняя. Вытащил магнитолу. Вот кому интересно. Вот какая она. Всего есть. Там искал, все, не достает рука нигде. Потом все климатом, получается, эти заслонки, какие я видел, все обрызгал ВДшкой. И начал вычислять, какая из них заслонка все-таки мозг мне выносит. Оказалось, вот эта вот, которая в ноги. И вот пришлось разбирать еще здесь все. Здесь крышка, где этот бардачок. Панель закрывает нижнюю с датчиком, с этим. Ну, ключат. Блок вот этот пришлось снимать, кейси в сторону отводить. И вот там вот здесь снял клипсу. Вот у меня есть фирме такой, с Алиэкспресс заказывал. У меня наборы пластика есть. Отодвинул. И вот там вот. Вот там, вон она. И вот там был виновник торжества. Там много шестеренок. Тут идет от плюс тросики, вот они выходят. Вот они. Это и перехват на воздуходувки. В ноги. Вот они пошли в ногу. В ноги. И эти воздуходувки на климат-контроль заднего ряда, трехзонный климат, потому что. И вот только после того, как туда я ВДшкой фыркнул, все, стала тишина. Слушайте. Нажимай. Ура! Так получается, в принципе, ничего сложного нет. Главное, вот эту, когда часть снимать будете, получается, у нее саморезы. Раз, два, три. Здесь крышка тоже боковая сниматься. И здесь выниматься переключатель. Вот этот вот. Подрулевой. Чтобы его оттуда вытащить. Все знаете, да, наверное? Или никто не знает. То получается, вот он в нулевом положении, когда надавливаете, нажимаете в положении авто. Надавливаете. И он вытаскивается оттуда. Разъединяете вот этот разъем. И увидите вот этот еще один. Вот он. Здесь еще один винт. Тоже торкс на 20. После этого уже сниматься эта панелька. Получается, у меня вот это было не нужно. И там все не надо было. Ничего не надо было делать. Получается. Но тут пришлось бы все равно снимать, потому что не знал, какая заслонка. А так, если бы знать, то получается, надо только снять. Вот только что я показал. Вот крышки вот эти верхние, нижнюю. Вытащить блок кейси. Он вот здесь вот крепится. Вот здесь вот. Для его тут место специально.
Вот так, хоп, все на месте. Вот. Ну, сейчас все собираю и покажу, как дальше будет. Ну и вот как одеваться вся вот эта вот панелька, которая на магнитолу, воздуходувки и на панель. Тоже все подцепляться вот этим инструментом из Китая, как говорится. И потихоньку пошел. В итоге она снимается, остается вот эта вот крышечка, которая на рулевой колонке верхняя. Ее тоже просто сдергиваете. И плюсом вам не дадут ее вот снять до конца. Вот эти два разъема. Они, один идет на аварийку, а второй, вот что показывает, на проверку подушки безопасности. Все собрал, все панельки. Тут все нормально, ничего нигде. С магнитолу протру. И вот еще после этой снимал, когда вот эти, оценял вот эти разъемы кнопок, вот эта проверка, получается, как там подушки, при запуске зажигания показывает ошибка подушки безопасности. Это сервис по замене, что мне будет. И сейчас должна еще вылезти одна по, как ее называют, вот она, функция аварийного вызова, работа с ограниченным режиме SOS. Ну, сейчас Васю подсоединю, скину эту ошибку. Вот, ошибки удалил, написал, что подключилась вот эта система, загорела зеленой лампочкой. И тут, соответственно, не должно сейчас все должно все открыта, как бы дверь. Все, ошибочек нет. Получается, если бы все это не снимать, ну как бы никто не знал, где находятся эти верхние. Меня интересовало, потому что эти я все нашел заслонки и с этой стороны, и с пассажирской. Нашел эти актуаторы, которые заслонки шевелят, как говорится. Но не мог найти вот на верхнюю, потому что скрип шел отсюда. Когда все вынял, руку совал, как бы, и была она просто, получается, когда нажимал вниз, как бы на подачу воздуха вниз, эти-то заслонки все закрывались и шло чисто вниз. И поэтому как бы, но я там-то видел его, этот сам актуатор. Я как бы на его-то побрызгал, на заслонку на саму, на вал янный. Но видел, что еще куда-то тяга уходит, не мог никак добраться. И получается, надо, получается, только снять вот этот бардачок, выниматься, соответственно, саморезы эти. А вот давайте сразу покажу, случай, если вдруг кто не знал. Вот как бы нажимаете на утапливайте, включаете в эту сторону, и вот он вытаскивается. Также обратно все работает. И вот эту, ну я ее всю не снимал, потому что она тоже идет вся вот таким большим куском, на ту сторону ходит. Я сюда отгибал, но дальше видели. И именно попал на тот весь механизм, который тянет вот эти тросики. И, видать, еще заслонку вот эту, которую перекрывал. Там очень много заслонок. И после этого наступила тишина. Как-то так. Всем пока.